오늘 태영아 환신 예배 진심으로 감사합니다. Мы сегодня рады приветствовать всех вас на этом служении. 오늘 또한 다문화 가정 예배로 드리고자 합니다. И сегодня мы хотим проводить это служение для мультиэтнических людей. 주일날 11시에 대부분 분들은 여기서 예배를 드리십니다. В 11 часов у нас проводится здесь основное богослужение. 하지만 우리 러시아 분들 중심으로 언어가 안 되기 때문에 주일날 밑에서 또한 예배를 드리시고 있습니다. Но в воскресенье еще также в 10 часов есть служение для русскоязычных. 안산, 특히 예전 교회는 다문화 선교에 굉장히 하나님의 계획이 있는 교회가 분명합니다. Несомненно, факт в том, что на нашу церковь есть Божий план для проповедования всех народов. 지금 초등학교 양쪽에서는 학교 선생님이 수업하면 러시아어로 통역이 되어지는 실정입니다. Сегодня в школе есть также русскоговорящие переводчики, которые переводят детям уроки. 하나님이 예전 교회에 선교할 수 있는 좋은 문으로 안산에 세우시고 응답하신다고 저는 믿습니다. Я верю в то, что Господь основал нашу церковь для того, чтобы здесь было миссионерство и проповедование. 그래서 그동안은 다문화 분들이 동시 통역을 듣기에 어려웠을 겁니다. Были сложности, конечно, с переводом, потому что это был сразу синхронный перевод. 그래서 1년에 한 번 정도는 순차 통역으로 다문화 분들이 편하게 예배할 수 있는 시간을 가져야 되겠다 마음 먹게 되었습니다. И я принял решение, что иногда нужно будет проводить вот такое служение, где будет не синхронный переводчик, а 그래서 다문화가 예전 교회 와서 어떤 응답을 받아야 될까 생각 많이 했습니다. я очень много думал о том, какой ответ должны получить иностранцы, пришедшие сюда, в церковь Еджон. 궁극적인 목적은 여러분 가정의 자녀가 여러분 국가 살리는 선교사가 되는 겁니다. Самая главная цель это то, чтобы наши дети они стали миссионерами, которые спасут много стран. 교회에서 함께하고 돕겠습니다. Церковь будет в этом вам помогать. 특히 하나님의 은혜가 우리 다문화 가족분들에게 임하시기를 예수 이름으로 축원합니다. Я именем Иисуса благословляю, чтобы особая благодать снизошла на верующих иностранцев. 주님은 처음부터 땅 끝까지 가라고 명령했습니다. Господь с самого начала сказал, дал повеление: идите до края земли. 잘못 오해하면 우리가 다 교회 그만두고 세계 나가는 걸로 오해할 수 있습니다. Мы можем заблуждаться, если будем неправильно понимать. Нам нужно покинуть эту корейскую землю и идти по всему миру. 선교에는 세 가지가 있습니다. Есть три вида миссионерства. 나가서 하는 선교가 있습니다. Есть миссионерство, когда человек покидает государство. 중요한 사람들을 초청하는 선교가 있습니다. Есть миссионерство, когда приглашаются сюда важные люди из других стран. 하지만 가장 중요한 선교는 이미 와 있는 다문화권을 선교하는 것이 중요한 선교입니다. Но самое главное миссионерство в том, что это заключается, что здесь есть много иностранцев, которые заехали в Корею. 전에는 중화권 분들이 많이 오셨습니다. Раньше преобладало китайское население здесь. 어느 순간 동남아권 분들도 많이 오셨습니다. Потом стали заезжать люди в Вьетнам, там Малайзия. 최근 10년 사이에서는 러시아권, 이 중앙아시아권 분들이 많이 오셨습니다. Но в течение последних 10 лет стало заезжать большое количество иностранцев из стран СНГ. 이거는 사람이 하는 게 아닙니다. 하나님이 하시는 것입니다. Это невозможно сделать человеку, это сделал Господь Бог. 다문화 문화권뿐만 아니고 모든 성도님들은 세계복음화 선교의 마음 담기를 예수 이름으로 축원합니다. Именем Иисуса благословляю, чтобы мы все имели видение на всемирное миссионерство и проповедование. 오늘 말씀의 제목입니다. 다문화 가정의 선교 시대. Тема сегодняшней проповеди – эпоха проповедования мультиэтническому населению. 자, 서론입니다. 살아있는 교회는 어떤 교회일까요? Как вы думаете, какая же церковь считается живой церковью? 생명력 있는 교회는 어떤 교회일까요? Какая же церковь считается церковью, в которой есть движение жизни? 사도행전 19장 보니까 두란노 교회가 살아있다고 성경은 증거하고 В 있습니다. Деянии 19 главе говорится, что в Тиране это была живая церковь. 그 교회가 살아있다면 세 가지의 열매가 나오게 되어 있습니다. И если церковь живая, у этой церкви есть три плода. 첫 번째는 후대 운동이 되어지는 교회입니다. Первое – это то, что церковь, где ведется движение, взращивается поколение, молодое поколение. 후대가 얼마나 소중한지를 알고 후대 교육하는 교회입니다. Насколько же драгоценны наши потомки, и церковь ведет воспитание молодежи. 단순하게 주일날 한 번 모여서 공과 공배가지고는 되지 않습니다. 날마다 모이는 교회입니다. Например, если один раз собраться и на служение, это не даст результата. Нужно, чтобы каждый день собирались на служение. 단순하게 특정 계층만이 아니고 태아 영화부터 중고등부까지 전체를 교육할 수 있는 시스템이 있냐 없냐입니다. Важно, есть ли система от самого младенца до поступления в универ, которая воспитывает внутри благой вести.
지금 평일날 130명의 유초등부부터 선교부터 중고등부까지 이 교회에서 매일마다 예배하고 있습니다. В нашей церкви в будние дни примерно 130 человек от младенцев и до взрослых приходят на служение. 하나님은 예전 교회를 축복 안 하시면 안 될 겁니다. Бог не может не благословить нашу церковь Еден. 하나님이 예전 교회를 빼고 선교하기가 아마 어려우실 겁니다. Наверное, Богу невозможно себе представить движение миссионерства без нашей церкви. 살아있는 교회는 반드시 후대를 위해서 돈도 아끼고 후대를 위해서 준비하는 교회입니다. Церковь живая считается та, которая взращивает молодежь и для этого везет также и финансовое благословение. 두 번째입니다. 그 교회에 치유 운동이 있는가를 봐야 됩니다. Второе. Живой церковью считается церковь, в которой есть движение исцеления. 주일날 담임 목사가 설교하면 치유 받습니다. 은혜 받습니다. Когда в воскресенье пастор главный проповедует, люди получают благодать, получают исцеление. 하지만 그래 가지고는 되는 게 아닙니다. Но на этом не заканчивается все. 날마다 치유하는 모임이 있냐는 겁니다. Важно каждый день, чтобы было такое движение исцеления. 치유의 원리를 가지고 치유의 해답이신 예수를 가지고 날마다 양육해서 사람을 치유할 수 있는 교회가 됐냐 안 됐냐는 겁니다. Есть ли такая церковь, которая имеет основу на Христе и каждый день исцеляет людей? 지금 이 교회에서 평일날 모여서 은혜학교가 되어지고 있습니다. У нас в школе, в церкви есть школа благодати. 하나님이 예전 교회를 축복하셔야 되는 이유가 바로 이런 겁니다. Вот в этом и есть причина, почему Господь должен благословить нашу церковь. 이 땅의 문제가 무엇인지 알고 해답을 가지고 진짜 도와줄 수 있는 선한 사마리아 지역 사람과 같은 교회. Мы должны быть такими, как добрый самаритянин, который знает истинную причину и может помочь людям. 그리고 세 번째를 봐야 됩니다. И третье. 과연 선교가 되어주고 있냐는 겁니다. Живая церковь считается та церковь, в которой ведется движение миссионерства. 사도행전 19장 도란노 교회는 아시아 사는 사람을 다 모아서 선교 운동했다고 합니다. В Деянии 19 главе говорится, что вся Азия услышала о благой вести. 서원을 통해서 날마다 후대 운동했다고 합니다. Каждый день поднималось движение молодежи. 앞치마까지 던져가면서 치유 운동을 했다라고 합니다. Павел даже вот так, бросив платок, люди получали исцеление. 지금 이 교회가 다문화를 마음에 품고 다문화 행사를 날마다 하고 있습니다. Наша церковь идет в направлении мультиэтнического служения. 다문화 아이들도 만나고 한글 학교도 모이고 많이 모이고 있습니다. Сюда приходят дети иностранцы. Здесь открыто преподавание корейского языка для иностранцев. 반드시 날마다 지속으로 오직의 사역이 되어지는 거예요. Нужно, чтобы у нас это было каждый день, постоянно и только. 그냥 하루 날 잡아서 다문화 초청해서 음식해 먹고 찬양하고 그래가지고 선교가 되는 게 아닙니다. Миссионерство заключается не в том, что в один день собрались дети иностранцы, и пришли иностранцы, поели, провели служение, и на этом все закончилось. 예전 교회에서는 날마다 후대 운동, 치유 운동, 선교 운동이 되어지는 교회가 되게 되는 것입니다. Наша церковь должна быть той церковью, в которой постоянно поднимается движение молодежи, движение исцеления и движение миссионерства. 하나님이 예전 교회에 많은 다문화 분들을 보내주셨습니다. 진심으로 감사합니다. Господь послал в нашу церковь очень много иностранцев. Я благодарю за это Господа. 이제 이 다문화 가정들을 우리가 돕고 확립해야 됩니다. Мы теперь должны помочь адаптироваться иностранцам на корейской земле. 다문화 가정에 꼭 확립해 줘야 되는 것이 있습니다. Есть то, что они должны освоить на 첫 번째가- корейской земле. 그 첫 번째가 원죄 사건에 대한 이해를 분명히 시켜줘야 돼요. И первое, это мы должны передать им, что есть событие первородного греха. 이거 오직 성경에만 나와 있습니다. Об этом говорится только в Библии. 성경 보는 눈을 열어줘야 돼요. Нужно открыть им взгляд на Библию, 모든 사건의 시작이 여기 나와 있는 겁니다. потому что с этого начинаются все события. 이 땅 사람들이 결국 지옥에 가는데 그 이유는 남이 검쳐먹어서가 아닙니다. 이 문제를 해결하지 못하면 지옥 가는 겁니다. Люди идут в ад не потому, что согрешили, не потому, что у кого-то что-то украли, а потому, что не решили проблему первородного греха. И это есть причина, почему человек идет в ад. 사람들이 열심히 해도 안 되고 전과 10번, 20번 가는 이유는 근본은 여기서 나오는 겁니다. В этом и заключается причина, что человека невозможно исправить. Даже если вор ворует, попадает в темницу и 10, и 15 раз, нету никакого исправления. 특히 다문화 분들은 이 원죄 사건이 무엇인지 마음에 담아줘야 되는 겁니다. Мы, иностранцы, должны обязательно знать причину первородного греха. 하나님이 계신데 인간이 하나님을 떠나게 된 겁니다. Потому что человек сотворен по образу подобию Божьему и оставил Бога.
죄를 통하여 떠나게 된 겁니다. То есть согрешил, 하나님을 떠날 불신앙을 갖게 된 겁니다. согрешил, грехопал. 그리고 사단에 매이게 된 겁니다. И после этого стал пленен сатаной. 불신자 보기에는 별거 아닌 것 같지만 우리 인간의 근본이 무너지게 되어진 겁니다. Если посмотреть на первый взгляд, это кажется ничего сложного, но в этом и есть грехопадение человека. 이미 성경은 그 상태를 영적으로 죽은 상태가 되었다라고 하는 겁니다. Библия говорит, что человек стал духовно мертвым. 죽은 영혼은 아무리 노력해도 안 됩니다. 그래서 실패가 되는 겁니다. Сколько бы мертвый человек, мертвый духовно не старался делать, все равно придет поражение. 세상에 어떤 누구도 여기에 대한 대답을 주지 못했어요. 성경만 주고 있는 겁니다. И никто в этом мире не может дать ответ. А этот ответ дает только Библия. 인간은 하나님을 만나지 않으면 안 되는 영적 존재라는 겁니다. Мы есть духовное творение, которое не способно жить без Бога. 두 번째입니다. 우상과 실패와 재앙을 이해시키게 됩니다. Из-за этого первородного греха пришло идолослужение и поражение. 이 땅이 원죄에 빠졌다는 증거, 우상에 빠지는 겁니다. Свидетельство того, что человек грехопал и находится во власти сатаны, сегодня процветает идолослужение. 하나님 있던 것을 빼앗기니까 여기에 다른 것을 채우는입니다. 우상이라고 합니다. Когда человек потерял связь с Богом, он стал восполнять это чем-то другим. Это есть идолослужение. 어떤 사람은 종교를, 사상을, 신념을 자기 우상으로 갖고 있습니다. Для кого-то идолом становится его идеология, идея, религия. 자기가 나무를 깎아서 만들고 자기가 절을 한다라고 합니다. И многие люди поклоняются деревьям. 인간이 무너지다 보니까 이 정도로 실패가 되어지는 거예요. Вот так вот человек грехопал, и пришли поражения и проклятия. 그러면 문제는 나타나기 시작합니다. И тогда приходят проблемы. 가장 먼저 오는 문제가 정신의 문제입니다. В первую очередь за идолослужением к человеку приходят психические проблемы. 수많은 사람이 얘기합니다. 나에게 귀신 역사 임한다고. Многие люди сегодня говорят: я видел действие беса. 보인다라고 합니다. Говорят, что видят этих бесов. 어떤 사람은 들린다라고 합니다. Многие люди говорят, что слышат какие-то голоса. 어떤 사람은 죽기를 무서워할 만큼 일상에 매인다라고 합니다. Многие люди готовы избавиться от этого, но не могут. 이 문제가 무슨 문제인지 모르고 갈등 방황하는 겁니다. И многие люди не знают, почему пришли к ним такие 내 проблемы. 인생에 재앙이 많은데 내가 해결이 안 되어지는 거예요. У человека пришли проблемы, беды, а он не может их решить. 어느 누구도 여기에 대한 답을 못 주는 겁니다. И никто в этом мире не может им дать ответ. 약 많이 먹고 잠 잘 자라고 합니다. Врачи говорят, надо выпить какие-то психотропные таблетки, поспать, и это пройдет. 하나님 잃어버린 인간에게 정신의 문제가 오는 거예요. Но человек, который потерял связь с Богом, обречен на психические проблемы. 꼭 뭐가 보여서만 문제가 아닙니다. Проблема не в том, что человек что-то видит или слышит. 두려움이 오고 К человеку приходит страх, 공허하고 приходит агрессия. 평안함이 없고 Нету в сердце мира покоя. 안정이 안 되어지고 Нету никакого равновесия. 불안하고 Приходит беспокойство. 초조하고 Человек становится бессильным. 하나님 주신 평안의 안식이 없으니까 여기에 인간이 무너지는 겁니다. Если сердце человека не дополняет мир и покой Божий, тогда приходит наоборот. 좀 더 беспокойство и 심하게 되지만 проклятие. 정신 Если 분열이 посмотреть, 옵니다. человек совершенно живет с разрушенной психикой. 내 상태가 통제가 안 될 만큼 정신병이 오게 됩니다. То есть настолько вот это вот психическое неуравновесие обладает человеком, что он не способен контролировать себя. 거라사 광인같이 묶어서 어디 갖춰놓지 않으면 안 될 만한 심각한 상태가 되는 것입니다. Сегодня люди живут в страданиях, как вот этот бесноватый, если его не заковать цепями, они не способны контролировать свои эмоции. 정신뿐만 아니고 내 삶에도 문제가 오게 되어집니다. Приходят проблемы не только в психику, но приходят проблемы и в жизнь человека. 이상한 실패와 재앙이 내게 계속 오게 되어집니다. Постоянно приходят непонятные поражения и 난 беды. 열심히 사는데 자꾸만 재앙이 내게 임하게 되어집니다. Человек старается усердно жить, но что-то у него не получается. 가정 문제, Проблемы в семье, 경제 문제, проблемы финансов, 건강 문제, здоровье, 자녀 문제, проблемы с детьми, 인생 문제, проблемы с жизнью, 삶의 문제, сама жизнь. 뭔 문제가 끊임없이 내게 임하게 되는 То 겁니다. есть человеку постоянно приходят вот эти проблемы. 아무리 내가 열심히 하고 노력하고 잘해도 이 문제가 해결이 안 되어지는 겁니다. Сколько бы человек ни старался их решить, эти проблемы не решаются. 어떤 사람은 포기하는 사람이 있습니다. Есть человек, который вообще отказался от своей жизни. 어떤 사람은 중독되는 사람도 있습니다. Есть люди, которые повязаны какой-то, скажем так, 어떤 사람은 무너지는 사람도 있습니다. депрессией, агрессией. 어떤 사람은 조용히 쓸쓸히 자기 인생을 마감하는 사람도 있습니다. Есть люди, которые поканчивают жизнь самоубийством. 인간은 하나님 안 만나면 절대 안 되게 돼 있다고 성경 66권은 증가하고 있습니다. Вся Библия говорит о том, что эти проблемы невозможно решить, если не встретиться с Богом человек.
여기서 문제는 끝나지 않습니다. Но на этом все не заканчивается. 어느 순간 내 인생 마감하게 되어집니다. Однажды человек покинет этот мир. 천국과 지옥이 있는 것입니다. И есть ад или рай. 지옥은 죄만 져서 가는 게 아닙니다. В ад идут люди, не которые много грешили на этой 이 земле. 원죄 문제를 해결하지 못하면 신분이 마귀의 자녀가 되어서 죄악 가운데 지옥 가는 것입니다. Если человек не разрешит проблему первородного греха, его статус является, что его отец является дьяволом, и поэтому он обречен идти в ад. 나는 본질상 진노의 자녀가 되어서 허물과 죄로 죽은 존재가 되어서 영원히 실패할 수밖에 없는 비참한 인생을 살게 되는 것입니다. Человек живет очень печальной жизнью. Почему? Потому что находится во грехе под законом греха. 이것을 우리는 현장 보는 눈이라고 합니다. И мы говорим, это есть духовный взгляд на реальную жизнь. 성경 보는 눈과 현장 보는 눈이 열려져야 돼요. Мы должны открыть взгляд на Библию и на реальную жизнь. 그런데 세 번째가 있습니다. 트레이치. 하나님의 이면 계약이라는 것이 있는 겁니다. Есть особый договор между Богом и человеком. 어느 누구도 우리를 못 도와줍니다. Никто не может нам помочь. 천하 인간의 어떤 사람도 못 도와줍니다. Никакой известный ученый или же, скажем так, 어떤 신도 образованный человек не 도적이고 может 도적질하고 помочь нам. 죽이고 멸망시키는 거지 어떤 신도 저와 여러분을 구원하지 못합니다. Никакой дух не может нас спасти. 어떤 철학과 사상도 헛된 거지 저와 여러분 도와주지 못합니다. Никакая философия не способна нам помочь. 완전 무너졌던 저와 여러분에게 하나님이 구원의 길을 열어주신 것입니다. Но Господь нам, таким грехопадшим, открыл путь 살아계신 спасения. 하나님 말씀 요한복음 3장 16절 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 독생자를 주셨으니 누구는 저를 믿는 자마다 멸망하지 않고 영생을 얻게 하려 하심이니라. Иоанна 3,16 говорится, «Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную». 완전 죽어 실패하고 멸망 당할 수밖에 없는 우리를 위해서 하나님이 예수 그리스도를 보내주신 겁니다. Мы, которые обречены были на проклятие и беды, Господь послал на эту землю Иисуса. 성경은 약속했습니다. 그리스도만 우리 구원할 수 있다고 합니다. Библия говорит, что единственный Спаситель – это Христос. 그리스도는 기름 부음 받은 자라는 뜻입니다. Христос означает помазанник. 왕에게 기름 부었습니다. Помазывали царей, 제사장에게 기름을 부었습니다. первосвященников 선지자에게 기름을 부었습니다. и пророков. 예수님은 그리스도입니다. 이 의미는 예수님이 왕, 제사장, 선지자이십니다 뜻입니다. Иисус есть Христос, Он есть истинный пророк, царь и первосвященник. 사단의 권세를 이기신 만왕의 왕 되신 예수 그리스도. Он есть Иисус, который разрушил дела сатаны. 자기 몸을 찢어 우리의 죄를 사하신 대제사장이신 주 예수 그리스도. Он есть истинный первосвященник, который отдал себя на распятие. 하나님께 인도하는 하나님을 만나는 길로서 인도하시는 참선자이신 주 예수 Он есть 그리스도. истинный пророк, который открыл нам путь ко встрече с Богом. 이 예수를 만나고 믿기만 하면 구원의 은혜가 임한다라고 А 합니다. если мы только уверуем в Иисуса, мы получаем спасение. 우리 다문화 가정 여러분 혹시 많은 어려움과 많은 문제 가운데 오셨습니까? 예수님 붙잡기를 예수 이름으로 축원합니다. Если среди иностранцев есть люди, которые пришли с большими проблемами, держитесь только за Христом. 그 예수님이 우리 모두에게 임하셔서 우리 구원 줬습니다. Потому что Иисус, Он снизошел на нас и дал нам спасение. 그리고 한 가지가 더 있어요. И есть еще одно. 이면 계약이라고 하는 겁니다. Есть особый договор. 우리 각자에게 원하는 사명이 있는 거예요. У Бога на каждого из нас есть Божий план, миссия, которую мы должны выполнить. 여기 엘라나 집사님은 통역이 하나님의 이면 계약이 분명합니다. Значит, переводчику Бог дал вот этот особый договор, это переводить благую весть. 전 하나님이 이 땅 살면서 예전교회 담임 목사에서 복음 증거라고 하는 이면 계약을 가지고 일하고 있습니다. У пастыря, главного пастыря нашей церкви есть особый договор вести церковь 우리 нашу. 다문화 분들 어떤 이면 계약이 있다고 생각하십니까? Как вы думаете, какой Божий план на иностранцев, которые находятся здесь? 전 на 세계 земле? 67억의 인구가 있다고 합니다. На всей земле проживает примерно 6 миллиардов людей. 그 중에 극소수만 복음을 듣고 이해하고 있습니다. И сегодня мы пришли сюда и слушаем благую весть. 그리고 예전 교회가 전도 선교를 마음에 담은 교회입니다. И наша церковь идет по пути проповедования и миссионерства. 여러분이 어떻게 어떤 이유를 여기까지 왔는지 전 모르겠습니다. Я, конечно, не знаю, по какой причине вы пришли сюда, 하나님이 여러분을 인도하셨습니다. но, несомненно, это есть водительство Божие. 여러분 나라 살릴 선교사로 여러분을 이곳에 보낸 것입니다. Бог послал вас сюда, чтобы вы стали миссионерами, которые спасете ваши страны. 여러분 속에 담겨있는 하나님의 구원과 이면 계약을 발견하는 귀한 시간 되시기를 예수 이름으로 축원합니다. Обнаружьте особый Божий план на вашу жизнь. 그래서 이 교회가 중앙아시아권을 마음에 담고 대표자 세웠습니다. И поэтому мы идем по пути миссионерства и поставили лидера миссионерского 중화권을 движения. 마음에 담고 대표자도 있습니다.
есть тот, кто хочет проповедовать в Средней Азии. 동남아시아권을 마음에 담고 대표자도 세우고 준비하고 있습니다. Мы хотим поставить таких лидеров по всему миру. 또한 예전 교회는 호주 영주권자, 시민권자가 20명이 넘습니다. Здесь у нас есть 20 человек, у которых есть гражданство Австралии. 저는 인생 마지막에 아마 호주 중심으로 오세아니아 섬나라 자꾸 이러니까 와이프가 싫어하는데 또 어디 가려고 그러냐. 저는 그거 해야 할 것이 저의 이면 계약이에요. Я думаю, что есть особый Божий договор. Я хочу конец жизни прожить в Австралии как миссионер. 지금 여러분 느끼기에 하나님이 예전 교회를 통하여 세계 복음의 문을 연다고 안 느끼십니까? Вы чувствуете, как Господь Бог открывает сегодня через нашу церковь проповедование по всему миру? 바로 나를 바라보는 눈이 열려져야 돼요. То есть мы должны увидеть Божий план на нас самих. 그래서 우리 다문화 분들은 이렇게 귀한 축복과 인도 가운데 예전 교회 오셨음을 믿으시기를 예수 이름으로 축원합니다. Именем Иисуса благословляю, чтобы вы верили в то, что вы пришли вот с таким планом Божьим в нашу церковь. 자, 하지만 두 번째 No. 우리 다문화 가정들 영적 싸움 많이 해 나가셔야 돼요. Иностранцы особо должны вести духовную битву. 남이 나라까지 가가지고 이렇게 삶을 살고 경제 활동한다는 거 똑똑하고 힘 있는 것도 하지만 굉장히 많은 어려움도 겪어왔다고 저는 생각합니다. Я считаю, что когда человек приезжает в другое государство и живет в нем и адаптируется, есть особые трудные ситуации. 저도 호주에서 한 3, 4년 정도 유학하면서 또 가정도 이루고 살았습니다. Пастор тоже жил в Австралии 3-4 года с семьей. 쉽지 않아요. Это было непросто. 뭐 언어도 그렇고 В первую очередь языковой барьер. 내 하는 사업도 그렇고 Бизнес, который я веду. 여러 가지가 쉽지가 않더라고요. То есть все это было непросто. Ну, другими словами, жить на чужой земле непросто. 그래서 제가 우리 다문화 분들을 마음에 담았을 때 이분들이 참 귀하다. И поэтому я понимаю сердце иностранцев, которые приехали в Корею. 하지만 많은 부분 영적 싸움하면서 치유받아야 되겠다는 걸 알게 되었습니다. И я осознал, что нужно во многих моментах вести духовную битву и получать исцеление. 첫 번째입니다. 인생의 여러 과정과 상처가 여러분에게는 있습니다. У нас есть различные сложные ситуации и раны в сердце. 성경의 믿음의 사람들 다문화 선교했거든요. 이집트, 바벨론, 아수르 그 과정은 상당히 어려운 과정이었습니다. Вы знаете, в Библии были миссионеры, которые проповедовали Египет, Вавилон, Ассирия. 너무 좋게 재밌게 누가 초청해서 비자 받아가면서 비행기 타고 기내식 먹어가면서 가는 사람 하나도 없어요. Среди них нету ни одного человека, которого бы пригласили как важного гостя. Он жил бы в довольстве и проповедовал благую весть. 대부분 끌려갔습니다. В основном все они были либо пленники, либо рабы. 마지못해 갔어요. То есть они вынуждены были попасть в это государство. 죽음을 피하기 위해서 어쩔 수 없이 간 곳이 그곳이었습니다. Может быть, это был их единственный шанс спасти их жизнь. 하다 보니까 여기 오셔서 많은 어려움이 있다고 생각합니다. И, естественно, к ним пришли много сложностей. 특히 한국은 단일 민족을 강조하는 민족입니다. Сегодня Корея это является мультикэтническим государством. 하니까 피부색과 언어가 틀리면 안 좋아하는 경향을 가지고 있단 말이에요. И еще у корейцев есть особенность, если человек отличается по внешнему виду, по цвету волос, они его игнорируют. 그나마 지금은 장애인과 다문화에 대한 인식 개선되었는데 불과 10년 전만 해도 굉장히 심했습니다. 10 лет назад Корея не приветствовала иностранцев, но так как открыты двери, сегодня более-менее лояльное отношение. 남이 나라에서 다문화 무시하는 건 유도 아닙니다. 한국은 더 심했습니다. Вы знаете, это естественно. 사람들 애매기고 힘들게 하고 Почему? Потому что пренебрегали иностранцами, создавали им 학대하기도 сложные 하고. ситуации, их унижали. 하다 보면 다문화 분들이 암암리에 이런 게 있을 수 있어요. Наверное, поэтому в сердце, особенно иностранцев на корейской земле, много в сердце ран. 또 어쩌면은 그냥 오는 상처가 더 크게 올 수도 있습니다. Есть 느낌이. еще более этого раны душевные. 하다 보면 여러분들에게 많은 어려움과 상처가 쌓일 수 있어요. Возможно, эти раны накапливаются в нашей жизни. 그런 거 여러분들이 은혜 받으면서 싸워나가야 됩니다. Но вы должны с этим бороться, облекаясь в благодать Божию, 하나님이 나 이곳에 인도하셨다. веря в то, что Господь привел меня на это место. 하나님의 계획이 있다. У Бога есть на мою жизнь Божий план. 난 세상으로 만족하지 않는다. 오직 여호와 하나님을 만족한다. И я буду удовлетворен не этим миром, а буду удовлетворен только Богом Христом. 나를 인도하고 이곳에 있게 하신 분은 나의 구원자 예수 그리스도이시다. Иисус, который привел меня на эту землю и ведет меня, Он мой Спаситель.
두 번째입니다. 우상 배경에 대한 고통이 있습니다. Вы знаете, есть в жизни людей страдания за идолослужение. 아무래도 많은 우상 가운데 있던 우리입니다. Наверное, это наши предки занимались идолопоклонством. 성경은 반드시 증가합니다. 우상 숭배하면 재앙이 만다는 거예요. Библия, несомненно, говорит, за идолослужение приходит проклятие, 전쟁 나는 겁니다. приходят войны, 가뭄과 지진 나는 겁니다. приходит голод и землетрясения. 결국 내 후대까지 다 빼앗기는 겁니다. И в итоге это проклятие передается потомкам 성전까지 무너진다라고 합니다. и разрушается храм. 우리 다문화분들이 해외에 살면서 많은 우상 배경 가운데 왔습니다. Иностранцы жили в своем государстве и приехали сюда вот с такой духовной пропастью. 참 우상까지는 아니어도 참 복음이 아닌 다른 걸 가지고 우리가 여태까지 커왔던 겁니다. Мы росли и не знали благую весть, и наполнили этим свое сердце. 하다 보니까 우리 인생과 삶 가운데 그런 문제들이 나타나는 경우도 많이 И 있습니다. поэтому это и стало последствием проблем нашей жизни. 지금부터 복음 들으면서 싸워나가세요. Вы теперь должны слышать благую весть и облекаться в благодать Божию, чтобы вести борьбу. 특히 다문화분들은 어디에 포인트를 주냐니까 자녀에게 주십시오. Самое главное, обратите внимание на наших детей. 여러분 자녀가 빨리 한국 사회에 동화되고 언어되면서 복음 속에 거할 수 있게 도와주세요. Вы должны помочь детям адаптироваться на корейской земле, чтобы они знали хорошо корейский язык и с детства росли в благой вести. 원곡동에 선교원을 준비하려고 합니다. Мы хотим на Вонгуктоне основать детский дом. 불법으로 와 있는 다문화분들이 학교도 뭔가 어렵다고 합니다. Есть дети, которые находятся здесь вне закона, не могут ходить в школу, не могут посещать сады. 한국의 비싼 학원비를 감당하기가 어렵다고 합니다. То есть у них даже нет денег, чтобы оплатить обучение. 선교원을 해주고 또 유초등부 미션스쿨로 넣어주면 됩니다. Нужно их приобщить к миссионерскому дому, к детскому дому, школу миссионеров. 남들 보기에는 그냥 와 있는 해외 아이들입니다. На взгляд других людей это просто дети, которые приехали на корейскую землю. 어떤 사람들은 저 사람들 왜 왔대 이렇게 생각도 합니다. Многие люди говорят, да зачем они вообще сюда приехали? 하지만 성경 요셉, 모세, 다윗 이야기 읽어보십시오. Но почитайте в Библии про Иосифа, Давида, Моисея. 이사 한번 가는 것도 하나님의 계획이 있는데 Даже они были пленены, чужое государство, это был Божий план. 저 우상 국가에서 한국으로 와서 안산에 오게 되었다? 얼마나 큰 하나님의 계획입니까? Насколько же большой Божий план, когда человек из идолослужения приехал в Корею, в Ансан. 물론 우리는 나가서 선교하는 것도 중요합니다. Конечно, очень важно, чтобы у нас было выезжающее миссионерство. 하지만 더 중요한 것은 이미 와 있는 다문화 가문을 복음하는 것입니다. Но самая главная миссия – это то, чтобы мы проповедовали иностранцев, которые уже есть на корейской земле. 예전 교회 모든 분들은 여기에 대한 마음이 있어야 돼요. Я хочу, чтобы у нашей церкви, у всех было такое желание. 다문화분들 지나가다 만나면은 마음이 뜨거워야 돼요. 기뻐야 돼요. Когда вы встречаете иностранцев, ваше сердце должно наполниться радостью. 저 월피동에서 교회 나오는 것도 저는 참 신기합니다. 어떻게 하는지. Мне очень интересно, как вот человек приезжает с Вольпидона сюда. 가끔은 뭐 화성, 시와에서 오신다면 전 신기해요. 어떻게 왔는지. Мне очень интересно становится, как люди приезжают сюда с Хвасона, с Шивы. 와, 근데 저 중앙아시아, 저 동남아시아, 저 외국에서 왔다. 얼마나 기적 가운데 기적입니까? Вы знаете, но какое чудо из чудес, что приехали иностранцы из стран Средней Азии, СНГ и Центральной Европы. 저만 기쁜 겁니까? Разве только я радуюсь? 다 기뻐지시기를 예수 이름으로 축원합니다. Имя Иисуса благословляет, чтобы мы все радовались. 다문화분들은 우상 배경과 싸우세요. Иностранцы должны бороться с идолослужением. 내 집안의 우상이 다 싹 다 치워버리세요. Нужно разрушить совершенно вот это идолослужение в нашем роду. 내 친척 같이 와 있는데 우상 가운데 다 싹 다 치우게 하세요. Нужно разрушить идолослужение, которое течет из поколения в поколение. 나와 내 집은 하나님만 섬기겠다고 하는 여호수아 고백을 남기십시오. Оставьте вот это завещание или завет, что мой дом будет поклоняться только Богу. 세 번째입니다. 미래의 상황에 대한 두려움이 있습니다. У людей также есть страх за будущее. 내 자녀는 잘 적응할 것인가? Иностранцы переживают за своих детей. Сможет ли мой ребенок здесь хорошо адаптироваться? 우리 가정이 이 на라에서 잘 살 수 있을 것인가? Возможно ли, чтобы моя семья здесь жила хорошо? 여러 가지 많이 안 좋다는데 내 사업은 어떻게 될 것인가? Сейчас кризис экономический по всему миру. Как же будет с моим бизнесом?
한국 분들도 고민되겠지만 이분들은 몇 갑절로 고민이 오는 분들이에요. Вы знаете, об этом думают, конечно, жители местные, но сколько же переживаний у иностранцев. 우리야 어려마도 홈그라운드니까 삐디고 싸울 수나 있죠. 이분들은 힘든 거예요. Когда к местным приходит проблема, они знают путь, выход какой-то, знают, куда как обратиться. Но иностранцам даже обратиться некуда. 그 잘못하면 우리가 막 돈에 막 매일 수가 있습니다. Почему? Потому что человек может быть повязан деньгами. 두려움에 매일 수가 Он 있어요. может повязан быть страхом. 딱 한 가지만 기억하십시오. Но запомните одно. 여기까지 여러분을 보내신 분은 우리 하나님이십니다. Потому что тот, кто вел вас сюда, это Господь Бог. 이삭을 그란 땅으로 하나님 인도하셨습니다. Господь послал Исаака в землю, Египет. 그 이삭 때문에 그곳에 100배 소출 얻게 하신 분도 하나님이십니다. И вы знаете, на этой земле Исаак приобрел благословение в 30, 60 и во 100 крат. 내 가정과 내 인생과 내 삶은 오직 하나님께서 주관하신다. 절대 잊지 말기를 예수 이름으로 축원합니다. Именем Иисуса благословляю, чтобы вы не забыли, что единственный тот, кто ведет вас, это Господь Бог. 그리고 세 번째입니다. 후대 최고 사역 후대 선교사를 꼭 남겨주십시오. Обязательно нужно сделать из наших детей миссионерами. 결국 여러분들을 그런 과정에서 상처에서 사건에서 여기까지 인도하신 이유는 이겁니다. И в этом есть причина, почему Господь привел нас на эту землю, давая различные события и раны в наше сердце. 어쩌면 지금 다문화 1세대 분들은 후대만 잘 세우면 성공하는 겁니다. Можно считать, что если мы правильно взрастим наших детей, мы будем иметь успех. 그 제가 우리 다문화 분들에게 만나면 꼭 그거 부탁합니다. Когда я встречаю иностранцев, я говорю им, 그 나라 말 절대 잊지 않기를 부탁합니다. и я говорю, не забывайте свой родной язык. 그리고 한국말도 잘 배우기를 부탁합니다. И я говорю также, изучайте хорошо и корейский. 지금 우리 교회에서 인도네시아로 영상을 계속 보내고 있습니다. Сейчас в нашей церкви отправляются вот такие видеопослания в Индонезию. 통역자가 없다 보니까 거기서 통역을 해주는 영상을 보냅니다. Так как нету переводчика, кто говорил бы на их языке, отправляют туда послание. 이 와이파이가 비 오면 끊겨, 더우면 끊겨, 추우면 끊겨, 집 멋대로 끊어요. То есть и вот это вот бывает, когда нету интернет-связи. Дождь, снег, холод, мороз и так далее. 너무나 마음이 아파요. Очень болит душа. 지금 양쪽 언어 잘하는 후대 하나 없습니까 어디서? И я думаю, нету ли такого человека, который хорошо бы знал и корейский, и индийский этот язык. 여태까지 대한민국이 선교 100년 역사 됐다는데 그런 후대 안 만들어놨습니까? Уже больше 100 лет Корея как занимается миссионерством. И неужели нету такого человека? 무슨 선교와 세계복음을 얘기하고 있습니까? О каком миссионерстве и проповедовании говорится? 그래서 이제부터 우리 교회가 하려고 합니다. И поэтому мы хотим этим заняться. 글로벌 빌리지에 방이 몇 개 이제 안 남았습니다. У нас есть миссионерский дом, и там уже осталось несколько свободных комнат. 한번 교단에 제가 문의를 해보려고 합니다. 후대 이게 해외 비자 나올 수 있는지. Я хочу попросить нашу деноминацию, чтобы открыли визу для детей иностранцев. 그러면 중학교, 고등학교 남자 학생들로 초청을 좀 많이 하려고 그래요. И хочу пригласить сюда учащихся, учеников. Ну, как это будет, как студенты-иностранцы. 한 가정에서 한 아이씩 지금 책임좀 져 주십시오. Я попрошу вас, чтобы вы взяли ответственность за одного человека из одной семьи. 후대를 빨리 통역자로 세워놔야 돼요. Нужно, чтобы молодежь была взращена в Боге, как переводчик. 그보다 더 귀하고 쉬운 게 뭔지 압니까? 다문화예요. Что еще проще, это можно найти среди иностранцев. 아이들이 잘 크고 있습니다. Дети хорошо растут. 복음 잘 넣어주면 돼요. Нужно им дать благую весть, 그 나라 말 잘 해줄 수 있게 해주면 됩니다. чтобы они не забывали и свой язык, и хорошо знали корейский. 10년 안에 양쪽 말 잘하는 통역자를 많이 만들어내야 돼요. Нужно в течение 10 лет поставить много переводчиков, которые знают оба языка. 우리 목사팀들은 은퇴하면 다 현장으로 투입입니다. Когда пастыря закончат свою деятельность, они все пойдут по местам действия. 저 중앙아시아, 동남아시아, 오세아니아 다 파견입니다. Разъедутся по странам СНГ, Центральную Азию и Австралию. 그런 선교가 사실적으로 되어지는 교회를 우린 지금부터 준비해야 되는 겁니다. Мы должны основать вот такую церковь, которая реально ведет движение проповедования. 자, 첫 번째입니다. 성경 중심으로 후대 선교를 양육해야 돼요. Мы должны воспитать наших детей в центре
Библии Слова Божьего. 디모데후서 3장 보니까 바울 말세 때 그 바울이 디모데를 성경으로 양육했습니다. В послании Тимофея описывается о том, что в последнее время Павел воспитывал его согласно Слову Божьему. 네가 어려서부터 성경을 알았나니 나와 있어요. Там говорится, с раннего детства ты знал Писание. 교회에서 성경 교육 잘해줘야 됩니다. 다문화 자녀에게. Нужно в церкви, чтобы лидеры хорошо воспитывали детей внутри благой вести. 특히 성경 속에 그리스도 예수를 통한 믿음으로 말미암은 구원의 은혜가 임하게 해줘야 돼요. Нужно, чтобы на детей снизошла благодать спасения через веру в Иисуса. 여기서 아이의 마음이 감동되게 도와줘야 돼요. Нужно сделать все, чтобы ребята слышали, дети слышали это, и у них горели сердца. 예수 이야기 들을 때 막 뜨거워지고 충만해지고 감동되어지는 후대 선교사가 나와야 되는 겁니다. Должны быть такие миссионеры, которые воспитают детей внутри благой вести, чтобы у них горели сердца. 그래서 우리 대안학교가 있습니다. У нас есть школа миссионерская. 영혼이 잘된 같이 범사가 잘되고 강건한 걸 우리 알고 있습니다. Мы знаем о том, что в Библии говорится, пусть ты преуспеваешь во всем, как преуспевает душа твоя. 학생들은 하나님 말씀 잘 붙잡아요. Студенты должны хорошо держаться Слова Божьего. 막 힘 얻어. Они должны обрести 막 силу, 기뻐지고 감사해요. должны радоваться и благодарить. 그리고 공부하면 되는 거예요. И вот на этой почве нужно учиться. 두 번째입니다. 교회 중심의 양육이 되어져야 돼요. Нужно воспитывать молодежь в центре церкви. 사도행전 16장은 디모데가 교회 안에서 어떤 응답받는가가 나와요. В Деянии 16 главе описывается, как Тимофей получил ответ. 형제들에게 칭찬받는 아이라고 합니다. Говорится, что Тимофей, он был признан братьями и сестрами во Христе. 그 지역의 장로들까지 다 알았다고 합니다. И даже о нем знала вся эта местность, район. 그 지역의 이방인들이 다 알기에 할례까지 행했다라고 합니다. И даже знали о нем те люди, которые не жили в этих районах. 그래서 우리 다문화 가정 자녀는요, 예배와 교회를 잘할 수 있게 도와주십시오. Поэтому нужно помочь иностранцам хорошо адаптироваться в служении в церкви. 특히 담임 목사를 잘할 수 있게 많이 도와주세요. Помогите, пожалуйста, хорошо знать главного пастыря церкви. 제가 평일날 저녁에 밥을 안 먹어도 항상 식당에 갑니다. Обычно в будние дни я не кушаю, но всегда хожу в столовую. 아이를 만나서 이렇게 한마디씩 다 얘기합니다. Почему? Потому что встречаюсь с детьми и веду с ними диалог. 최대한 나오고 가까워질 수 있게 하는 거예요. Я делаю все, чтобы приблизиться к этим детям. 그래야 내가 설교할 때 이 아들이 좀 더 이해할 수 있지 않겠는가 하는 마음을 가지고 가는 겁니다. Почему? Потому что я думаю, тогда они больше будут понимать, когда я буду проповедовать Слово Божие. 근데 성경 보니까 바울이 디모데를 그렇게 알았어요. И вот так в Библии говорится, что Павел вот так и узнал Тимофея. 내 아들아라고 할 만큼. Он говорит, сын мой. 얼마나 바울과 디모데가 가까웠다는 겁니까? То есть, насколько это были взаимоотношения Павла и Тимофея, что он говорил, это сын мой. 그래서 우리 다문화 자녀들이 이 교회와 이 교회 조직과 나를 잘할 수 있게 좀 많이 도와주십시오. Основные верующие, помогите иностранцам адаптироваться для того, чтобы узнать наше направление и главного пастыря. 세 번째입니다. 다문화 선교사, 후대 선교사는요, 현장 중심의 양육이 되어져야 돼요. И также мы должны открыть нашим детям глаза на место действия. 바울에게 너무나 좋은 디모데가 나온 겁니다. У Павла был очень хороший ученик Тимофей. 어린 아이였습니다. Он был молодым человеком. 바울은 지명 수배자였습니다. 바울은 지명 wanted. Павел, он был как учитель, как наставник. 잡히면 죽는 거예요. То есть и по сути у него была деятельность проповедования, если бы его поймали, его бы казнили. 그럼에도 불구하고 바울이 디모데 부모가 바울과 함께 가게 했습니다. Но несмотря на это, родители Тимофея отпустили с ним его сына своего. 이유는 하나입니다. Есть причина только одна. 현장을 보여주기 위해서. Почему это случилось? Потому что Павел хотел показать Тимофею реальное место 이 действия. 땅의 문제가 무엇인지 보여주기 위해서. Он хотел показать, какова причина 그 가운데 하나님의 교회가 무엇인지 보여주기 위해서. проблем на этой земле и какую роль играет церковь. 전도운동이 뭐였는지 보여주기 위해서. Он хотел показать, что означает движение проповедования. 얼마나 디모데가 교회를 이해한지 아십니까? Вы знаете, насколько Тимофей стоял в центре церкви, в центре служения. 나중에 빌립보 교회가 무너질 때 여기에 바울이 디모데를 파송하게 И 되어집니다. когда в Филиппийской церкви проходили разногласия, Павел отправил туда Тимофея.
다시 한번 정리해 보겠습니다. И я подведу итог. 다문화 가정은 분명히 정확히 성경을 이해하고 있어야 돼요. Несомненно, иностранцы должны очень четко понимать Библию. 예수님으로 뜨거워지면 됩니다. Мы должны гореть Иисусом Христом. 그리고 내 가정에 남아있는 문제와 싸워요. И мы должны бороться с проблемами, которые есть в нашей 여러 семье. 상처, 안 되는 거, 위기 온 거, 두려움 다 예수님으로 싸워나가십시오. Именем Иисуса боритесь против всякой нищеты, проблем, болезней, боязней. 그리고 여러분 자녀를 나라 담당 선교사로 만드세요. И воспитайте ваших детей миссионерами, которые будут нести ответственность за целое государство. 성경 속에서 오직 예수 그리스도. В Библии увидите только Христа. 교회에서 믿음의 형제와 지도자의 도움과 나눔, 믿음의 말. Слышите слова веры внутри церкви, слышите и общаетесь с верующими. 현장에서 성령 인도와 역사를 체험하게 도와줘야 됩니다. И мы должны помочь нашим детям увидеть действие Святого Духа на месте действия. 결론입니다. 이 교회 후대 선교사 전략입니다. И заключение. Стратегия воспитания миссионеров. 첫 번째가 바로 다문화 가정입니다. В первую очередь мы акцентируем внимание на иностранцев. 우리 교회분들도 오늘 다문화 가정과 후대가 얼마나 중요한지 아셨죠? А вы знаете, насколько важны теперь иностранцы, которые посещают нашу церковь? 만나면 안아주시고 꼭 격려해 주십시오. Обязательно приветствуйте их с теплом, с душевной радостью. 어쩜 우리 가고 난 다음에 응답이 올 수도 있어요. Может быть, после того, как мы покинем этот мир, придет ответ. 하나님은 반드시 세계복음화 하십니다. Но Господь, несомненно, совершит евангелизацию 저 мира. 가정과 저 후대에겐 반드시 계획이 있는 거예요. Несомненно, это произойдет через нас, через наши семьи. 두 번째입니다. 대안학교 유학생 팀을 모집하려고 합니다. Мы хотим набирать также студентов из других государств в школу нашу. 가급적이면 миссионерскую. 한 고등학생 남자아이들로 좀 모집을 해보려고 그래요. Я хочу также пригласить студентов, старшеклассников. 그래서 제가 지금 데리고 다니기도 하고 현장도 보여주고 훈련도 할 수 있을 것 같습니다. И я хочу, чтобы они ходили на место действия, видели реальное действие Бога. 그래 우리 대안학교 들어오면 방에 들어가면 그때보다 한국말만 합니다. Когда заходят в этот миссионерский дом, несмотря на то, что они иностранцы, все говорят только на корейском. 세 번째 바로 전문 선교팀입니다. И также мы должны воспитывать в детях профессионализм. 지금 우리 선교팀은 지금 비상입니다. 지금 막 40명 막 온다고 하니까 비상입니다. Сюда приедут, значит, 40 человек. 뭐 많은 분들이 오고 뭐 나이대도 틀리고 뭘 준비하고 여러 가지 지금 준비하는 가운데 있습니다. И мы готовимся встречать эти 40 человек. Они все люди разного возраста, и у всех разные взгляды на жизнь. 5월 중엔 제가 인도네시아를 방문하게 됩니다. В мае месяце я поеду в Индонезию. 한 주 동안 신학교 강의가 있습니다. Там будет проходить неделя лекций. 목사님들 자녀 가운데 찾아보려고 합니다. Я хочу, чтобы там присутствовали дети пастыров. 진짜 좋은 가정, 좋은 가문에 있는 자녀. Те дети, которых воспитывались в хороших условиях, в хорошей атмосфере. 똑똑해요, 착해요. 그건 저는 별 관심 없습니다. Мне не интересно, что этот человек умный там или там добрый. 하나 물어볼 겁니다. Я спрошу одно. 너 목사하고 싶냐 물어볼 겁니다. Я спрошу у него, ты хочешь стать 너무 목사하고 пастырем? 싶어요 하나 있으면 데려올 겁니다. Если кто-то из них скажет, я очень хочу стать пастырем, это моя мечта, я хочу привести его в Корею. 언약도 넣어주고 교육도 시킬 겁니다. Я хочу, чтобы он воспитался внутри 나중에 그 아이가 교회 благовестия. 세운다면 개척도 시켜줄 겁니다. Если он поставит церковь, хочу и быть тем, кто будет спонсировать эту церковь. 한 20년 뒤에 우리 대안학교들이 방문할 겁니다. Через 20 лет наши дети поедут туда, в это государство. 나랑 같이 공부하던 우리 인도네시아 친구가 이게 개척했다. 얼마나 마음이 뜨거워질까요 그때는? Как у них будут гореть сердца, когда они увидят студента, который учился вместе с ним и основал там церковь. 선교는 이제는 패러다임이 바뀌어야 됩니다. Нужно изменить систему миссионерства. 비효율적이고 돈만 갖다 붓는 선교는 이제는 하면 안 됩니다. Нельзя, чтобы миссионерство заключалось в том, что поехали туда, спонсировали их деньгами. 한 발짝을 움직여도 체계적으로 효율적으로 안전하게 나가야 됩니다. Нужно, даже если мы будем идти шаг за шагом, чтобы это было стабильное миссионерство. 예전 교회 최고의 선교는 다문화 가정의 자녀입니다. Сегодня у нас самое большое миссионерство – это наши дети, дети иностранцев на корейской земле. 하나님의 은혜가 우리 중화권, 우리 러시아권, 우리 중앙아시아권, 우리 동남아시아권, 오세아니아권, 다문화 모든 가정분들에게 임하시기를 예수 이름으로 축원합니다. Именем Иисуса благословляю, чтобы благодать Божия снизошла на всех иностранцев, которые относятся к нам. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Господь, я благодарю Тебя. 우리 다문화 가정에
하나님의 성령의 충만함이 임하는 시간 되어지게 축복하여 주옵소서. Благослови все наши мультиэтнические семьи силой Святого Духа. 후대 선교사란 단어가 마음에 심겨질 수 있게 축복하여 주옵소서. Благослови, чтобы мы могли воспитать наших детей как будущих миссионеров. 예수님의 이름으로 기도했습니다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. Аминь.